Добрый день. В последнее время очень часто встречаю людей, у которых мучает длительный непроходящий кашель. Для таких моментов у нас есть в компании Батель замечательный растворимый напиток в гранулах, который используется при длительном кашле. Он разжижает и выводит мокроту, облегчает приступы сухого и аллергического кашля. В своем составе данный напиточек содержит алтей, солодку, тимьян, пустырник, эвкалипт и подорожник. Значит, он у нас применяется в комплексе с терапией, которую вам назначил врач, не как отдельное средство для лечения, только в комплексе. Подавляет инфекцию, грибок, вирусы и бактерии, снимает воспаление, першение, сухость и раздражение дыхательных путей, разжижает мокроту, стимулирует ее отхождение, устраняет застойные процессы, смягчает кашель, снимает бронхоспазм, отечность, облегчает дыхание, избавляет от мучительных приступов кашля, восстанавливает целостность слизистой оболочки, помогает восстановиться после заболевания. Напиточек сладковат, так как содержится сахарная пудра здесь. Выглядит такие гранулки. Вот видно, гранулки. Пахнет замечательно. На вкус очень